поле большое, зеленый лесок. Мы вам покажем сказку «Колобок». Жили-были дед да баба. Говорит как-то дед: «Испеки ко мне, старуха, колобок». А старуха им отвечает: «Да муки и масла нет». «А ты пойди по амбару помети, по сусекам поскреби. Может, и наберется». Она так и сделала. По амбару помела, по сусекам поскребла, набрала 2-3 горсти муки, замесила тесто на сметане и испекла колобок и положила на окне просохнуть. Колобок лежал, лежал на окошке, да и покатился. С окошка на заваленку, с заваленки на травку, с травки на дорожку и покатился по дорожке. Катится, катится колобок, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, заяц, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбару мечет, в печку сажен, на окошке сажен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я тебя подавно уйду». И покатился колобок дальше, а заяц только уши развесил. Катится, катится колобок, а навстречу ему волк. «Я тебя съем!» «Не ешь меня, серый волк, я лучше тебе песенку спою. Я колобок, колобок, по амбару мечет, печку сажен, на кошке сажен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я и от тебя, волк, подавно уйду». И покатился колобок дальше, только его волк и видел. Катится, катится колобок, а навстречу ему медведь. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, медведь, я лучше тебе песенку спою. Я колобок, колобок, на сметану мешан, в печку сажен, на кушке сажен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, я тебя подавно уйду». И покатился колобок дальше. Медведь только уши развесил. Катится, катится колобок, а навстречу ему лиса. «Ой, колобок, какой ты красивенький, какой ты пригоженький». Колобку понравилось, что его похвалили, и он запел свою песенку. «Я колобок, колобок, по амбару мечен, по сусечкам скину, на сметане мешен, в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел, от тебя не хитро уйти». «Ой, какая хорошая песенка! Да только беда! Я стара стала, плохо слышу. Сядь ко мне на носок, да пропой еще разок». Колобок запрыгнул на нос лисички и стал петь: «Я колобок, колобок, а она его гам и съела». Ба-бам, ба-бабам, ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-бам. Pa pa ba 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 ba